Ну а куда ты едешь? Ты что не... Так, сегодня чуть-чуть на двадцаточку побольше возим. Ну да. Тормоза, и она как по льду пошла. Он что сделает? А если тормоза бы отпустил, он тогда колеса начали работать. Он уже с испугу тормоза и держал бы упор. Сейчас идет вот это вот эбола. Просьба вся обратиться в поликлинику и сделать прививку от гриппа. Не могу понять. Блять. Блять, идиоты. Ёб твою мать. Блять, пидорас, ёбаный. Ёбаный ты в рот, блять! Что ли, было 190, офигеть ездить BMW вон там. Подробности в салоне официального дилера в Тамбове. Автоцентр «Глобус». Телефон 78. Сука! Пидорас. На официальном сайте фестиваля. А на этом все. Отличных вам праздничных выходных. А мы еще вернемся. Всем адьос. Блять, лопух стоит. Журналисты, люди, которые знают больше. Да, поцеловать. А еще обнять. Поцеловать. Ага. Как так-то?
компания «Ладнери». Больше 500 иркутян снялись в финале народной комедии «Елки 1900». Пиздец. Офигеть! Девочки стоят. Блин. Надо разгон брать, наверное. Вот этот белый не может подняться. Равно. А задний еще хуже получается. Тебе освободил? А? Тебе освободил? Наверное. Ах, ёб твою мать. Ёбаный в рот, блядь! Я за красный. А Сережа что ж, вы за белых? Я за русских. Пидоры предали вот нам, На! Этот чепушила сполз на полкорпуса. Ёбан, блядь, машина меня. Сереж, я перезвоню, машина ударила. К выводу о том, что продукты из пшеничной муки очень полезны для здоровья, а серьезное подтверждение эффективности. Беда в том, что топчет старушку нос. Дорожками включает чашку. Сколько брать, если надо нормально?
Ух ты, на! Мебели заморозила цены. Дивана. Потом он сказал, что хотел бы написать наверняка небольшой художественный очерк об Атунском море. Я согласился. Тогда Ульянский принес мне этот очерк. Он... Ёбаная, сука, тварь! Твою мать!